становится длинней, если все зазеленело и в полях звенит ручей, если солнце ярче светит, если птицам не до сна, если стал теплее ветер, значит, к нам пришла весна. Давайте, ребята. Ребятки, а давайте мы сегодня отправимся с вами в путешествие в весенний лес. Ребята, а как можно туда отправиться? Как вы думаете? На лошадке? Правильно, да. Но сначала, ребята, давайте мы споем песню о лошадках. Давайте садитесь. Песню сейчас споем. Да. Держи, пожалуйста. Сюда садись. Садись. Держи. Аминь. Да. Вот туда зайти, извините. Хочу. Аминь, да? Даниэль, садись, пожалуйста. Да. Пожалуйста. Вот какие красивые, да? Палочки. Держи, Самира.
ребят, спасибо, зайчик, что с нами поиграл. Как с нами хорошо играл зайчик, да, ребятки? Как хорошо играл с нами зайчик. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Поздороваемся с ежиком, ребята! Ну и долго же я спал. А теперь хочу, ребята, с вами петь и танцевать. Потанцуем? Да. Споем, ребята? Да. Встаем, ребята. Скорее, ребята, становимся в круг. Ежик нам станет лучший друг. Давайте, ребятки. Жил-жил ежик, да-да-да, был глубоком и без ножек, да-да-да. Не умел хлопать, хлоп-хлоп-хлоп, не умел он топать, топ-топ-топ, не умел он прыгать, прыг-прыг-прыг, только носом шмыгать, шмык-шмык-шмык. Зайчата приходили, да-да-да, и ежа всему учили, да-да-да. Научили хлопать, хлоп-хлоп-хлоп, научили топать, топ-топ-топ, научили прыгать, прыг-прыг-прыг, а он и носом шмыгать, шмык-шмык-шмык. Молодцы какие! Давайте захлопаем себе, молодцы! Как вы здорово поете и танцуете! Ну а что ж, друзья, мне пора прощаться с вами. До свидания! Ухожу я! Давайте До свидания, ребятки! Скажем до свидания. Спасибо, ежик, да? До свидания. Вот как мы научили ребята ежика, да? И танцевать, и хлопать, и хлопать. Молодцы какие. Танцевать. Посмотрим. Ежик, Мишка, да. Здорово с Мишкой. Здравствуй, Мишка. Здороваемся. Здравствуйте, ребята! Как же я без вас скучал! Опять Из зиму берлоги сосал я лапу. Ни маму не будил, ни папу. От того, что я не ел, немножко вроде похудел. А теперь, чтобы нагулять аппетит, всех приглашаю вас танцевать. Будем танцевать? Да, будем танцевать. Смотрели, как
Тебя Ой, не похоже. ой, как красиво танцевали, ребятки. Давайте соберем Молодцы, платочки. ребята, здорово танцевали, мне очень понравилось. Ну давай, хорошо. Давайте соберем платочки. Собираем такие молодцы. Что мы золотое? А из леса пришел настоящий медведь. Ребята, давайте поиграем с Мишкой. Поиграем, давайте, Я ребята, идите люблю сюда. играть. Давайте сейчас будем играть с Можешь Мишкой. стол существовать? Давайте, идите сюда, ребята. Ну-ка, давайте научите, ребятки, как мы будем играть с Вот, вами. Мишка, ты сюда вставай, Мишка. Ага. Да, сейчас мы будем играть с Что? Мишкой, ребятки, да? А ребята встают вот сюда. Идите сюда. Да, ребята, слова громко говоришь. Вставят на пояс. Мишка косолапый, манит деток лапой, приглашает погулять, догонялки поиграть. Ага. Опа. Еще раз поиграем с Мишкой. Еще раз давайте поиграем с Мишкой, ребят, идите сюда. Быстрый у вас, ребята. Давайте. Манит деток лапой, приглашает погулять, догонялки поиграть. Не поймал. Да, Быстро бегут. Молодцы, ребята. ох, какой хороший денек, ребята, да? Но нам пора возвращаться в детский сад. Нас уже ждет поезд. Давайте попрощаемся с Мишкой. Подождите, подождите, у меня для вас есть угощение. Но сначала я вас хочу поздравить с весенним деньком, пожелать вам здоровья, счастья, успехов. Приходите ко мне в лес почаще, ребятки, хорошо? Хорошо, придем. Молодцы, ребята, пойду поищу свое угощение. Мишка нам, ребята, подарки Даже их принес. положил. Какие подарки принес, а? Сейчас мы посмотрим. Смотрите, ребятки, какие у меня хорошие отборные яблочки. Яблоки. Я вам подарю, вы ребяткам раздадите. Хорошо, давайте скажем спасибо. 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 Ребятки, а мне пора уходить. Да, давайте, ребята. Нас ждет поезд. Строимся друг за другом. Сели в поезд. В детский сад. Сейчас поедем, ребята. Давайте. Стройтесь, давайте. Внимание, внимание! Паровоз «Букашка» отправляется в сказочную страну. Все сели? Да.